Здравствуйте! Сегодня я хочу представить обзор автомобиля Eagle. Он делается в США. а именно я буду обозревать Eagle Talon TSI Turbo 1998 года выпуска. Класс! с отображение двигателя передняя привод 4 на 4 объем двигателя 2 литра турбо вес 1 тонна 415 килограмм это видео я буду делать с руки такой вот интересной формы противотуманные фары. Интересной формы значок Эйгала. Тесного дизайна. Спортивный передний бампер. Честно скажу, он похож на Mitsubishi Eclipse. старую вот такого же примерно года. Такие вот интересные по дизайну диски. Пяти спицевые. Черные зеркала. Черная крыша с люком. И вся вот эта вот часть черная. Спойлер тоже черный. Логотип 16 виду, Это двигатель. Два литра 16 виду. Одна вот моя труба. Акатип Талон. Тут тоже черный цвет. Акатип Эйгл. Спойлер черного цвета. И вот тут вот красный. Я так подозреваю, что это третий субсигнал. Щетка. Обогреваем отзывное стекло. Черные зеркала. Бензобак. Такие же самые колеса. ручная коробка передач имеется если не ошибаюсь э -э -э кондиционер радио тесто для воздуха кондиционера кожаный руль обычный обычные сиденье с нулевой боковой поддержкой зеркал заднего вида и вот такой вот на э капоте вот такой вот выступ понять э не, не имеет для чего это сделано у меня есть как бы я думаю, что это сделано, чтобы поместиться, чтобы поместился двигатель. Этот двигатель тут маленький. Я думаю, что это сделано для двигателя. Я думаю, что это просто так решили сделать по дизайну. Ну что, на этом мой обзор. Эйгл Талон TSI Turbo 1998 года завершён. Подписывайтесь на мой канал, ждите новых видео. До свидания. Также комментируйте, говорите, какие вы хотите увидеть машины в моих обзорах. Теперь точно до свидания.